предыдущих рилсах я подробно остановился на храпе. Поговорим теперь о самом грозном, да, и самом важном состоянии, да, дыхания во время сна, синдроме обструктивного апноэ или ночном апное. Собственно, исследование всех громко храпящих людей связано как раз с тем, что врачи хотели бы исключить или подтвердить присутствие этого синдрома. Итак, апноэ во время сна – это задержка дыхания от 10 секунд и более. В этот момент прекращается поступление воздуха в легкие из-за того, что стенки верхних дыхательных путей смыкаются частично или полностью, не позволяя поступить воздух при вдохе в легкие. Из-за этого разыгрывается ряд драматических событий. Разрушается сон, в конце концов, организм не может дать вам возможность задохнуться банально. А во-вторых, низкий уровень кислорода, который испытывает человек, у которого есть апноэ, приводит к целому ряду опасных для жизни изменений. Да, допустим, не сразу, но постепенно. А именно, гипоксемия, то есть низкий уровень кислорода, приводит к повреждению сосудов и самого сердца, приводит к формированию гипертонической болезни, способствует развитию ишемической болезни сердца и нарушению ритма. И вот так получается не болезни, храп, не заболевание же, и апноэ вроде тоже как бы не заболевание, может привести к серьезным болезням и очень существенно осложнить нашу жизнь.